Всем привет из Вьетнама. Это курортный город Ничанг. Меня зовут Илья, а это Тили. Сейчас утро в Ничанге. Именно с утра готовятся всякие разные штуки вкусные на завтрак. Вьетнамцы любят кушать супы с лапшой, фобо, бунбо, еще другие супы, типа как я показывал уже с рисом и разными субпродуктами. Суп чаолам. Кто не видел эти видео, все смотрите по ссылкам в правом верхнем углу, по подсказочкам. Переходите на эти видео или в описании на эти видео переходите. Вот это место, улица, это на севере Ничанга, где мы жили. Такая улица рядом с рынком. Я показывал про вьетнамские блинчики с утра. Мы тут пробовали на этой улице, снимали уже. И сегодня я хочу показать блюдо, которое уже говорил про него и хотел показать его давно уже тоже. Называется блюдо бохо. Блюдо очень интересное, очень вкусное. Я его уже ел много раз и все хотел показать тоже. И вот показываю одно из вьетнамских блюд, которое тоже очень вкусное и интересное. Блюдо бохо выглядит и подается как суп, но на самом деле изначально это блюдо из говядины, а жидкость там играет роль соуса. Бохо так и переводится с вьетнамского – тушеная говядина. Перед приготовлением говяжьи кубики маринуют в специях с добавлением сахара, имбиря и других добавок. Потом обжаривают на разогретом масле. Во время обжарки добавляется лук, лемонграсс, имбирь, томатная паста, чеснок. Также добавляются такие специи, как анис, корица, чили, перец. После обжарки вливается кокосовая водичка, мясной бульон и тушится до полного размягчения мяса. В конце приготовления добавляются крупно нарезанные морковь и картофель, и все вместе готовится еще до размягчения овощей. При подаче кладут тонко нарезанный репчатый лук, зеленый лук, кинзу, мяту и базилик. Едят это блюдо с хрустящим хлебом бан ми. Его принято макать в жидкость. Есть еще варианты подачи с лапшой или рисом, но лично мне такое не нравится. Картофель сюда подходит лучше всего. Есть разные отличия и в составе специй, и каких-то ингредиентов. Например, кто-то добавляет приправу карри, кто-то добавляет при приготовлении еще ананас, кто-то маринует мясо с добавлением соевого соуса, кто-то рыбного соуса, кто-то добавляет кокосовую воду, кто-то нет. Поэтому небольшие отличия во вкусе могут присутствовать в зависимости от рецептуры и предпочтений того, кто это блюдо готовит. А вообще в магазинах продается уже готовая приправа в пакетиках, которая так и называется бохо. Поэтому есть и такой быстрый вариант приготовления без особых заморочек со специями. Вот здесь готовят, это можно отнести тоже к стритфуду. И сейчас мы спросим у владелицы, у женщины, которая здесь живет и готовит эти блюда, как оно все здесь готовится. Можете нам рассказать, как вы готовите это блюдо? Какие особые специи добавляете сюда? Я использую свои собственные специи. Они используются и для того, чтобы замариновать говядину, и добавляются отдельно тоже. А во время приготовления добавляется еще кокосовая водичка. А отчего это блюдо такое густое? Для густоты сюда добавляется крахмал. Сначала наливается кокосовая вода, кладутся специи, потом добавляется крахмал. А какие особые специи вы добавляете? Я покупаю дорогие специи. С более дорогими специями получается гораздо вкуснее, а с дешевыми совсем невкусно. А сколько вы здесь уже работаете? 26 лет. И вам нравится так работать? Да, у меня уже большой опыт в этом. Вы сами лично этим решили заняться или ваши родители тоже готовили, и вы пошли по их стопам? Нет, меня никто не учил и не наставлял. Я сама решила готовить здесь и делаю это уже 26 лет. Это блюдо люди очень любят. Оно очень вкусное. А откуда история этого блюда? Оно из Ничанга или, может быть, из Сайгона? Из Ничанга. Бохо – блюдо Южного Вьетнама. Вот подается это блюдо с хлебом обязательно, с бан ми. Такая тарелочка супа, посыпана здесь зеленью.
Мы здесь как-то уже кушали, пробовали однажды, и мне реально так сильно понравилось именно здесь, что я вот как раз опять это место и хотел показать. Я говорил, что в Хошимине тоже пробовал. Рядом с моей улицей, где я живу, тоже продают разные виды бохо, несколько видов там можно заказать, но там готовят с лапшой. Но я там попробовал, и мне там понравилось не так, как именно в этом месте. Поэтому я сказал в этом видео, что обязательно покажу из Ничанга, как готовят именно здесь, где мне понравилось. Вот такая тарелочка супа, ну даже не супа, а соуса. Здесь разваренная говядина, кусочки. Также здесь перепелиное яйцо положено. Вот морковка обязательно крупными такими кусками режется. Свежий репчатый лук здесь. Еще зеленый лук. Посыпано зеленью. И кусочки крупно нарезанной тоже картошки здесь присутствуют. Вот идут сате. Посыпается сате. Вот такой суп. Мне он напомнил изначально базбаш. Крупные куски говядины с картошкой. Ну, вот что-то такое можно провести аналогию. Но на самом деле это как бы изначально не суп даже, а вот именно должна быть как бы говядина в таком соусе жидковатом. Когда мне в Хошимине сделали с лапшой, и там вообще как-то мне не так понравилось, как-то обычно, как просто поел и все. А здесь именно особый такой вкус. И здесь именно подается с банми. Вот такая большая булка, французская банми. Вьетнамский хлеб из рисовой муки. И прям вот окунаешь вот так вот. Кладем сюда булочку. Ну тут, видимо, удешевленный вариант. Тут еще какие-то хрящи вот положены, помимо самого мяса. Порция такая нормальная, не большая, не маленькая. Стоит здесь всего лишь 35 тысяч донгов. В отличие от того места, где я ел в Хошимине, там 60-50 тысяч донгов стоит. Я его и заказывал и в кафешках, и до этого вообще было местечко около моего дома. 25 тысяч донгов стоило, но это было еще в 2019 году. Я там прям брал 2 порции сразу и ел полноценно. По вкусу сам бульончик сладковатый, насыщенный, с этими специями особыми, которые готовятся. Кокоса здесь не чувствуется, хоть и готовится с кокосовой водичкой. Давайте попробуем говядину отдельно. Кусочки говядины проварены сильно, хорошо так. Тоже очень мягкие. Морковка очень мягкая. И картошка. Все достаточно проваренное, но не переваренное. Вот так ешь такое блюдо с булочкой. Ну, с лапшой суп этот есть я бы не рекомендовал, потому что он как-то больше сочетается просто с хлебом и с картошкой, чем с лапшой. So they live here and then they cook in front of their house, and this house is a typical old Vietnamese house. Look. They live here and they work here and every day same. Что важно и что характерно здесь, нужно приходить как можно раньше, потому что, может быть, закончится, то есть готовят определенное количество с утра, кастрюльку, и она заканчивается, и потом ее уже не будет днем. Вот так вот эти все супы на завтрак готовятся. Некоторые местечки открываются потом еще днем, второй раз готовят, уже на обед, на вечер, но некоторые вот только утренние такие кафе, только работают с утра, поэтому очень важно. Такое блюдо именно в этом месте всего лишь 30 тысяч донгов, поэтому можете сюда прийти. Ссылку на локацию, на рынок смотрите в описании к этому видео, но сама вот эта вот улица, где готовят, она находится перпендикулярно к рынку, то есть она параллельно идет самого моря, вот эта улочка. Небольшая, вот адрес, 53 Лак Тien. И вот так выглядит их здание. Такой вот фасад коричневый, в виде кирпичиков сделан. И вот прямо здесь дома они готовят, занимаются. Здесь же и готовят и эти вьетнамские блинчики тоже рядом. Можете посмотреть в предыдущих видео, которые я показывал уже. Тоже так же здесь люди живут. Здесь разные магазинчики в округе на этой улочке. Ну и вот, кстати, эта женщина тоже блинчики, собственно, готовит периодически. Но главное, она здесь готовит тоже бунбо, суп, который я до этого показывал в другом месте. И готовят вот этот бохо как раз.
Добро пожаловать в Ничанг. Кто приедет, заходите в это место. Можете позавтракать и отправляться куда-нибудь в путешествие. Это местечко, где готовят бохо. Я был здесь и всем советую. Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. И смотрите другие видео, которые я вам порекомендовал по ссылкам в описании к этому видео или в закрепленном комментарии.